обратились к жителям города Ужгорода с предложением, как лучше сделать утром, в обед или вечером. Большинство ответило утром на полчаса и вечером на полчаса. Сейчас проводятся работы по дальнейшему улучшению водопостачания в город. И я думаю, если финансово не будет срыва по предприятию, то и в обед мы увеличим подачу воды на полчаса, а может быть и на час, и утром еще на полчаса. То есть это в планах предприятия, если не будет никаких финансовых проблем, то к Новому году ужгородцы будут еще на час, на полтора иметь воду больше. Пожалуйста. И вам спасибо. Всего доброго. Всего доброго. Добрый день, я вас слушаю. Конечно. А на какой улице вы проживаете? Спасибо вам, конечно, за то, что вы ну, э... платите за... за предоставленные услуги. Можем... К сожалению, наше законодательство не позволяет нашим контролерам зайти во двор так как это частная собственность, даже с участковыми, я вам скажу. Это очень плохо. Я с вами согласен. Дело Но не в том. Что... Поверьте мне, мы никому не жалеем. Каждый месяц, ежемесячно, ежемесячно 60 позывных заяв мы подаем в суд на людей. Вот. Рано или поздно, рано или поздно каждый человек все равно придет и рассчитается за дом. Просто плохо то, что просто, просто плохо то, что вот вы имеете культуру по

Да. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Всего доброго. Еще такой вопрос. По мужской любви периодически функционирует автомобиль, который отключает централизованный должников. Да. Да. Добрый день.

50 -50. Значит, бойлерная, которая подает вам, она находится на балансе. Куш тепло. Я с понедельник переговорю с директором Куш Тепло. Почему они не выдерживают график подачи воды? Значит, я в понедельник еще буду говорить с руководителем уж тепло, есть договоренность, мы выдерживаем подачу воды. Кстати, в город мы воду подаем круглосуточно, просто в часы вне графика мы понижаем давление. Но то давление, с которым мы подаем, достаточно для того, чтобы бойлерная работала в том режиме, в котором была договоренность. То есть строго до пол 9 и до пол 11. Извините, пожалуйста, за то, что произошло такое недоразумение. В понедельник я разберусь с директором Ушки. Тебе... Всего доброго, спасибо вам. Значить, цей вопрос уже рішуна. Був я знаю гарантійний лист, згідно якого э, ті, хто мають заборгованість, потім не отримують ордер на житло. Вот. Тому що є. Я, я дивився перелік ваших бажників. Там є тільки одна сім'я, яка має. Майже 6 тисяч заборгованості, а ви мені сказали, що і вони боргують вам за проєктні роботи і за ті роботи, які ви виконували за власні кошти. Це питання вирішилось.